Ну что, вот как год, вот, все отлично. Жить можно. Добавить городу больше поделие. Было бы вообще отлично. А так вечером в принципе да, исходить некуда. Надо реализоваться как-то. Будет все нормально. Ага. Жизнь хорошая. Надо жить. Я живу на этом свете. первое, Что есть, семья. И вообще, что ноги, руки целые То есть, понимаешь, жизнь – это великое счастье, что ты не наркоманка, что ты не алкоголичка, что ты здравомыслишь что ты шевелишься, ты движешься. Вот это твое счастье. Конечно. Конечно. В чем? А че в а всем. А, но... ты, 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 ты... а как можно быть счастливым, где-то, где-то где Ну, такая же для себя решает. Ну, семья, чтобы здоровые были. Деньги. Сколько для счастья надо, да? В счастье мое заключается в детях. У меня два прекрасных сына, две прекрасных невестки. И двое внуков. Внучка и внук. В чем заключается мое счастье? И любящий муж. Вы знаете, какая может быть убедить счастье, если примерно всю жизнь сделал, Богом депо, заработал рост. Позиции 50, опять получает атомных то и не работает. Я тут что это как На данный момент, да. В чем? Ну, вообще, как можно сказать, пенсионер, отработал 30 с лишним год на месяц, заработал неплохую пенсию. Нормально себя еще чувствую, что можно еще? Дети у нас. Дети и внуки, обои дочки, обои работают на заводе внука 10 класс. Так что вполне нормального, можно сказать, довольного и нормально, и довольный своей жизнью и так далее. И так далее.